Здесь не, не обязательно принадлежать какой-то общественной организации, да, как вот инициативная группа, она неофициально зарегистрирована, это просто люди по интересам, кому интересно вот двигаться в этом направлении. И, соответственно, финансирование можно получить кому угодно на практически любой проект. Все основная задача здесь ⁇ это пройти наши тренинги, которые мы проводим. Вот последний наш тренинг, который мы проводили, это был в Скадовске. Мы проводили. Тренинги проходят очень разные люди, начиная от, от школьников и заканчивая вот у нас в Скадовске мэр проходил тренинг. Мэр, мэр и депутаты местные, да. Депутаты, общественники, мы также проводили, вот в летом на третьем тренинге мы проводили тренинги для переселенцев и участников АТО. Программа очень гибкая, она подстраивается под аудиторию. Соответственно, если мы говорим про молодежь, там будут определенные такие, скажем, модули. Если это у нас депутаты и общественные организации, у которых уже определенный, ну, скажем так, уровень развития или управления личным городом ну, высокий, да, соответственно, мы подстраиваемся под под них и берем программу, мы подстраиваем под них непосредственно. Сама программа, конечно, ориентирована на обучение, тренинг, рассчитана на ну, скажем так, в идеале 5 дней, чтобы это было. Но мы понимаем, что очень тяжело выделить 5 дней на обучение, поэтому мы пытаемся чуть-чуть сокращать, что-то убирать. Но есть основные модули, которые обязательно раскрываются на тренинге. Первый модуль это ⁇ я-идентичность ⁇ понимание себя, идентичности, понимание, куда, скажем так, движемся мы. Следующий модуль это ⁇ я и ты ⁇ диалог где как раз позволяет выстраивать межкультурный диалог, вести какие-то, скажем так, более-менее инструменты эффективного ведения диалога. Следующий уже, когда настроен диалог, это модуль «Мы вместе громада», и, соответственно, в этом модуле уже идет разбор понятия, каким образом можно вместе взаимодействовать в направлении устранения, скажем, каких-то локальных проблем. И четвертый модуль – это планирование социального проекта, планирование проекта социального действия. Как правило, последний день тренинга полностью посвящен именно на проектный менеджмент. По этой программе довольно свой уникальный подход к планированию социальных проектов. Он очень сильно отличается от тех, которые другие организации проводят. Но есть и пятый момент. После планирования проектов это уже реализация Проект. Поэтому мы можем ну, смело называть активными гражданами тех, кто не просто прошел тренинг да, и получил знания, а тех, кто применил эти знания конкретно на практике, то есть реализовал свой проект социального действия. И вот эти люди, которые э, включены в такую работу, кто э, разработал свой проект, кто э, дальше э, их реализовал, может принимать участие в каких-то уже национальных поездках либо в международных поездках, которые позволяют вот, дают возможность Британский союз. Проекты разные. Начиная от вот, пожалуйста, дебатная школа. В месяц два назад, месяца два назад, да, в октябре, по-моему, организовывался у нас открытый турнир по боевому самбо, куда приехали с юга Украины, с восточных областей Украины. Это могут быть и акции какие-то, это могут быть и, там, элементарно поставить какие-то, не знаю, там, мусорки, например, по, по городу, да, ну, что угодно может быть на самом деле. Здесь у нас задача – это активизация на места и консолидация сил вот этих инициативных групп и все. Вот в некоторых других городах, например, инициативные группы вообще пять проектов пили, то есть они получили, тут нету, нет, не дедлайна, скажем так, то есть вот подавайте только или только на эту тему, а в любое время вы подаете проект, понятное дело, есть заседание комиссии, но можно вести параллельно несколько проектов, не имея при этом как бы, общественную организацию. Это то, что надо для, для локальных громад, я считаю. Когда не говорится четко только это, вы получите финансирование только на это, или только вот в такое время, то есть появилась идея, написали, подали, получили и дальше реализовывать. Дякую. Тоді питання до Анастасії Супрун. Можете трохи так грунтовніше розповісти про зимову дебатну школу, як зможуть люди до неї долучитися? Та таке запитання, чи планується тільки робити якийсь добатний кружок в природному університеті, чи ви маєте плани на інші на нашому місці? Ну, зимня дебатна школа, я вже говорила, буде відвідатися, во перше це двома треками. для новичков и для уже бывалых. Во-вторых, что это она будет проходить три дня. Это, если не 26, 27, 28 февраля, там пятница, суббота, воскресенье. Традиционно у нас уже встает, что первый день он тренинговый. И больше, скорее всего, опять будет уклон на какую-то образовательную тематику. То есть это может касаться, там, например, прав человека, может касаться, касаться там каких-то проблем, с которыми сталкиваются студенты или еще какие-то, то есть, которые мы планируем затронуть. Может касаться политической культуры, например, потому что политическая культура – это очень важный аспект. И, скажем, ее уровень, он напрямую отображается на том, там, какое правительство, например, в том числе мы в государстве имеем, имеем, и там включают и другие аспекты. Второй день в полдня это будет для новичков обучение игры в дебаты по британскому формату, в котором мы в основном играем. Иногда играем в американский формат, там в два раза меньше получается участников, и в каждой команде по британскому формату может быть только два человека. В американском формате от команды играет один человек, два раза выступая, там, например, за правительство или за позицию, что ему по жребию попалось. Вот. Параллельно на втором треке для опытных участников, как я уже говорила, будет проходить мастер-класс. Обязательно на мастер-класс мы планируем привести Пашу Богаченко, это глава детской ячейки Федерации дебатов. У него, скажем так, уже очень богатый опыт игры в дебаты и победы не только в Украине, но и на международном уровне. Он прекрасно играет в дебаты не только на русском или украинском языке, но и на английском. Под конец второго дня новички уже начнут играть, то есть у них будут пробные игры. И опытные ребята, ну, как бы там уже гуру, которые приедут, сами будут решать, там, в каком формате, кроме мастер-класса, еще поработать над ребятами. И третий день непосредственно это уже будут игры. Будет первый турнир, второй турнир и третий турнир. Финалисты, которые войдут после трех турниров, в финальной игре будут определены победители зимней дебатной школы, и также финалисты и топ-спикер. Топ-спикер – это не обязательно человек, как представитель какой-либо из лива команд, которая победит. Топ-спикером может стать человек, который на протяжении всего последнего дня будет, скажем так, применять самые логичные методы аргументации и, там, скажем, вести ну, скажем, поставленную грамотно э, речь, там доводить свою точку зрения и так далее. Потому что дебаты это не просто, когда можно, э, скажем выступая, свободно высказываться. То есть в игре в дебаты есть определенные рамки, в том числе рамки аргументации, отбивания аргументов. И если играешь за правительство, то, естественно, надо аргументировать, оппозиции надо отбивать и так далее. То есть там определенная сложная схема. Для, этого, ну, для того, чтобы обучиться дебатам и это делать уже, скажем так, на автомате, соответственно, мы проводим вот эти вот тренинги по субботам. Но, как показывает практика, это не первый наш трехдневный проект, который мы проводим. И, как правило, на трехдневные школы приходит больше людей, чем на субботние, там, например, занятия или на какие-то обычные однодневные тренинги. И, во-вторых, половина из этих людей, как правило, новички, которые там, еще не сталкивались с опытом в неформальном образовании, либо не участвовали там, в дебаты или там, в другие тренинги, мы какие-либо проводим. Например, те же прокачаем мозги, это же не, это не только э, дебаты, это ну, постоянные тренинги для студентов и молодежи. Молодежи. Поэтому обязательно будет трек для новичков и для опытных ребят и в дальнейшем, я думаю, что э, дебаты, как уже Стас, это второй вопрос, я уже перехожу, отвечать э, по поводу открытия дебатного клуба э, в каком-то еще другом университете. Естественно, это у нас предусмотрено. Дело в том, что первыми на встречу к сотрудничеству, развитию дебатов среди молодежи, среди вузов Херсона, к нам, естественно, ну, как бы пошел на встречу Херсонский государственный университет, Летом мы на одном из образовательных проектов познакомились с главой студенческого правкома с ХДУ это Саша Пысларь и э, нашли общий язык для там, сотрудничества плюс ко всему э, у них, ну, на базе университета находится Кирсонский академический, академический лицей они также э, во время первой осенней дебатной школы выделили нам помещение на проведение мероприятия э, и как бы Самое, и самый важный аспект здесь, почему первым ХДУ идет, потому что большинство э, участников наших проектов, в том числе и дебатов, это как раз таки студенты Херсонского государственного университета. Поэтому целесообразнее сперва создавать клуб на базе университета, чтобы э, уже ребята самостоятельно могли его вести, там, э, курировать, и в дальнейшем уже там, скажем, активно починати, э, е-е, інтегруватися там в Персонський там технічний в Помоградний. Тобто, це там просто вопрос времени. Сейчас, ну, більш логічно відкривати первий клуб, до чого ж треба починати? Зразу все не охватиш. Угу. Uh -huh. Дякую. І тоді у стане питання, якщо можна так, два слова. слово, лідіям, що вже вдалося вам якось використати ті знання, які ви отримали бать на батьошкорі, чи що це буде по-перше? Ну, трошки, звичайно, вже довелося, Звичайно, в повсякденному житті я ж користуюся мовленням Регламентувати свою позицію зводиться повсякчас, відпочинаючи від ситуації там, в маршрутках з покупцями-продавцями, до звичайних міні-дебатів, міні-дискусій зі своїми друзями, там, зокрема і на політичні теми. Я їм розказую активно про теми, які були на дебатах, і про права людини і ми активно дискутуємо. Я їм даю такі міні майстер-класи, як треба поводитися, як треба вести. Звичайно, доводилося, і я думаю, що ще все попереду. У мене буде ще співбесіда колись, і я там їм розкажу і звіркну, як я вмію класно розказувати. Угу, супер, дякую. Чи якісь ще запитання? Добрый день, дякую вам за презентацию э, дебатной школы и э, все Citizen программы.